Всем привет! Приехала интересная машинка Kia Rio. Короче, она стучит, гремит. Сейчас покажу. Вот такая лужа масла натекла за ночь. Это дыра в поддоне. Вот кусочек. Сейчас сольем остатки масла. Будем снимать поддон. Так, продолжаем. Сняли вот этот кусок приемной трубы. Здесь флянец открутили, здесь открутили. Вот сама труба. Далее откручиваем поддон по периметру, болтики на 10. И здесь болтики на 14. Но здесь уже их не было некоторых. Короче, поддон-то сняли. Это, я так понял, вкладыш. Как думаете, что это такое? Ой, еще что-то. И прикиньте, эта машина еще работает. Она приехала сюда. Жесть. Это всяк вкладыш. Это пипец. Или вот так. Так. Масляный приемник на месте. Да. Короче, поршень там он наверху оборванный. Это пипец. Ну и так, что с ним делать? Даже не представляю. Бедная Kia. Я просто знаю, что она побывала уже в каких-то нехороших руках. Короче, этот движок делали, что там делали, как делали. Ах, не знаю. Поэтому, скорее всего, искать блок с поршнями, с валом. А, наверное, после таких мастеров лучше целиком.